На небо не смотрю, не вижу облаков. Наверное, как сотни дураков, похожих на меня, без вымысла, полета, все время ожидающих от Господа чего-то. На небо не смотрю, не вижу облаков. Уже смирилась с жизнью дураков, бездумных и тупых, на небо не смотрящих, живущих прошлым, а не настоящим. На небо не смотрю, не наполняюсь светом и радостью, и мудростью при этом, идущий к нам из глубины веков, освобождающий от груза и оков. Пассивно и скучно, но все же жду чего-то. Быть может, крыльев для счастливого полета, и чувствую, что надоело тлеть. А что мне не дает на небо посмотреть?